Стимать читецень. Астеси пряжма зели мундиаля де персуанил верстниче. Врялся в Арбецк, диспричема де фичилыша акуты проблемы о Молдове. Ситуация сучала пенсионарила ноштри. Ну под, шинува акчептака и Молдова, са легализат не триптате, фаца де персуанил он вырсты. Кондомната се супровицуяска ин сарачие ши диспараре. Vreau să atrag atenția că astăzi, în Republica Moldova, sunt circa 700.000 de pensionari și circa 85.000 de beneficiari de alocație socială. Nu este doar o cifră uriașă din statistici, ci un număr de oameni săraci care cu greu își duc traiul de la o zi la altă. Sunt sigur că toți am văzut cozile de pensionari după pâinea socială, care se formează cu mult înainte de deschiderea magazinelor. Și cel mai groaznic este că pentru mulți aceasta nu e doar o realitate obișnuită, ci o normă a vieții. În Moldova, nedreptate a învins omenie și solidaritate. În Moldova se încearcă de fapt să se legitimeze un fel de sistem căruia se atribuie pe furiș statul de o nouă normalitate. Pensionarilor li se majorează pensiile până la sume jalnice de, spre exemplu, 2-3 mii de lei și această așa zisă măsură este considerată suficientă. Mai că nu o realitate epocală. În schimb, miniștrii, ale căror nevoie de bază pentru hrană, căldură, locuință și servicii medicale nu diferă de cele ale pensionarilor, nu pot trăi cu mai puțin decât 50.000 sau chiar 75.000 de lei pe lună. Și mai mult decât atât, găsesc argumentele pentru a justifica că lor, miniștrilor, ar trebui să le se dea și mai mult. Ce fel de stat edificăm în care unora le sunt suficient 2-3.000 de lei pe lună pentru toate cheltuielile, iar altora și 75.000 de lei se par neechitabile? Decizia guvernului de a nu indexa pensiile în raport cu inflația anuală, într-un an în care prețurile au crescut cu peste 35%, dezonorează întreaga noastră societate, lăsându-i pe cei vulnerabili la milă unei politici hoțești. La început, guvernul și-au permis să nu indexeze pensiile, iar apoi și-a declarat acțiunile drept legale și le-a însoțit de comentarii că pensiile deja au fost destul mărite. Din punctul meu de vedere, ceea ce s-a întâmplat poate fi descris cu un singur cuvânt, ticăloșie. O ticăloșie josnică și lașă din partea celor care nu știu cum se construiască un stat pentru oameni și prin urmare construiesc un stat împotriva oamenilor. Sunt profund dezamăgit de recente comentarii ale unui fost politician care și-a atribuit cu mândrie, în ghilimele, meritele anulării de faptul a plății pensiilor în anii 1990. Acest politician îngânfat și absolut tratat de bună dreptate a îndemnat actualul președinte să nu se oprească și, dacă va fi nevoie, să repete această, iarăși în ghilimele, faptă eroică în numele geopoliticii. Уважаемые граждане! Не могу представить, как некоторые могут позволить себе думать, что Молдова может существовать без людей. Нельзя заменить людей геополитикой, флагами или слоганами. Политика социального геноцида во имя абстрактного светлого будущего должна быть искоренена в корне. Поэтому моя первая социальная инициатива в качестве президента будет заключаться в переиндексации пенсии за 2022 год. Уверен, что в парламенте не найдется никого, кто бы этому противился. Молдова не является богатым государством, но переиндексировать пенсии для самых нуждающихся – это наш долг. Это первый шаг к восстановлению социального мира, без которого у нас не будет ни европейской интеграции, ни справедливого государства. Я намерен объяснить эту инициативу нашим внешним партнерам, и если они захотят помочь нам, мы с благодарностью примем их помощь. Если нет, мы найдем внутренние ресурсы для поэтапной переиндексации. Более того, мы все видим те святые коровы в финансовой сфере и других секторах, которые власти взяли под свою защиту. Моя позиция такова. Вы уже достаточно заработали на молдавском рынке, и теперь было бы правильно, справедливо протянуть руку
помощи Молдове в этот сложный момент. Пусть будет ясно, что одной лишь переиндексацией пенсии мы не решим ситуацию. Нужно понимать, что нехватка рабочей силы рано или поздно приведет к коллапсу государственного пенсионного фонда, основанного на принципе солидарности между поколениями. Но за 4 года мы не увидели от власти ни решений, ни даже призыв обсудить эту катастрофическую ситуацию. На самом деле решением стало то, что правительство позволило себе экономить за счет пенсионеров. Индексация должна превышать уровень инфляции, а сама пенсия должна рассчитываться на основе реалистичного минимума существования. Мы должны переориентировать всю пенсионную систему на людей. Старение в Молдове не должно ассоциироваться со страхом бедности и отсутствием прав. Бизнес должен быть социально ориентированным, государство должно быть защитником справедливости, а поддержка людей не должна рассматриваться как расточительство. Пора инвестировать в людей. Тем более, что даже в нашей текущей ситуации можно выделить различные дополнительные источники, пусть и ограниченные, для пополнения пенсионного фонда. И я, как президент, предложу ряд законодательных инициатив в этом направлении. Теперь несколько примеров законодательных проектов, которые я предложу в этом качестве. Первое. Представление единовременной финансовой помощи в размере 5000 леев в честь Международного дня пожилых людей пенсионерам по возрасту, чья месячная пенсия не превышает 5000 леев. Второе. Предоставление единовременной финансовой помощи в размере 2000 леев в честь Международного дня пожилых людей получателям государственных социальных пособий, чья месячная сумма не превышает 5000 леев. Установление пенсии гражданина для всех лиц, достигших 75-летнего возраста, независимо от типа и суммы пособий, которые они получают. Предоставление дополнительных социальных пособий и услуг пожилым людям старше 75 лет, которые нуждаются в уходе и поддержке. Четвертое. Разработка различных вариантов обязательного социального страхования для лиц, которые согласно законодательству страхуются индивидуально. Пятое. Увеличение государственных социальных пособий для людей с инвалидностью и минимальных пенсий в пределах финансовых ресурсов государственного бюджета. Пересмотр условий предоставления пенсии по инвалидности для получателей пенсии. Бесплатное обеспечение пожилых людей средствами передвижения. Шестое. Пересмотр прав на пенсию за выслугу лет для военнослужащих и лиц из командного состава и внутренних дел, которые достигли стандартного пенсионного возраста и полного стажа. Совместно с коллегами мы изучим возможность увеличения пенсии. Мы пришли к выводу, что даже сейчас вполне реально увеличить минимальную пенсию по возрасту на 10%, а пенсии за неполный стаж 5%. Драч пенсионарь. Энажонул зили мондиале персуанилор дит энетят. Вриалсим эксприм профундари куноштинца пентру мунка рэбдаре шинцелепчуне. Кукариацим богатцит сочетати настра. Энцелек дурире вастры каузаты де не дрептати ше политика де умилире а дженерации энвырста. Во девини прешеденте пентру аскимба а чести регул инумани. Вырста ну требус фи о кондомнаре. Вы мулцумес мулт пентру атенция.